я звонил вам. Ага. У меня один клиент, у него нет работы. И он попросил, чтобы я звонил вам и спросил. Судьи, они, к сожалению, еще не имеют этой информации, и это является действительно проблемой. Опорное лицо, то есть ТУГИИСИК, программы СЮТИК, он оказывает всестороннюю поддержку. Там есть анкета, вместе с клиентом мы ее заполняем и составляем план. То есть он идет с ним везде, как контактное лицо, чтобы помочь построить диалог государственной структуры или учреждения с этим человеком. Потому что бывает так, что ему сказали нет, и все, и он ушел, и нет. Да. Да, до свидания. Прикиньте, как классно вообще. Это звонят из ментовки, из тюрьмы. А его подопечного не отпустили на удошный суд, потому что у него нету работы. Я думаю, что активистами, наверное, все-таки становятся. Потому что для того, чтобы быть активистом, чтобы к тебе шли люди, за тобой шли люди, ты должен сам пройти какой-то путь. Если у тебя нет какого-то жизненного опыта, если ты на своей шкуре это все не прочувствовал, не был бит, да, то ты не можешь говорить о боли, которую испытывают люди, или о дискомфорте, который человек испытывает. В моей жизни, как в жизни зависимого человека, было практически все. И тюрьма, и болезни. И именно в тюрьме я встретилась с равным консультантом. И эта встреча, она была такой знаковой, что ли. Тогда я, может, до конца этого не понимала. А сейчас, какое-то время назад, когда уже продумывала, почему все так повернулось, круто, вообще изменилось. И я прихожу к выводу, что это именно эта встреча. Еще в моей жизни сыграл какую-то роль мой бывший муж. Он пожизненно заключенный. И общение с ним тоже наложило свой отпечаток на мое внутреннее «я». Когда я села, мне было 38. И вот эта перспектива, выйти из тюрьмы за 50, как-то меня вообще не прельщала. И моя цель была доехать до зоны и просто отъехать по возможности быстрее. И я, в общем-то, так убежденно эту цель поставила себе. Я знала, что так будет, и спокойно ждала, когда все это свершится. Но так как последствиями я сидела 2 года, и год я сидела на Тартусской тюрьме, потом в Ихве, когда меня перевезли, меня пригласили к равному консультанту. Это был консультант по ВИЧ. После очередной встречи я пришла в камеру, я даже до сих пор помню вид из окна. То есть вид из окна, когда я смотрела, и когда я ощутила вот это спокойствие и отсутствие страха. Я была готова ко всему, и я была уверена, что все, что мне предстоит, я пройду и максимально использую этот срок для того, чтобы что-то изменить в своей жизни. Вокруг меня всегда были люди, употребляющие наркотики. Они всегда были рядом. И когда я была консультантом равным по ВИЧ, и у меня все равно целевая группа была это потребители, потому что они больше всего всегда нуждались в помощи. В поддержке, и мне приходилось помогать им получать качественные услуги, получать вообще услуги, начнем с этого, потому что у нас дискриминация на таком уровне, что человек без поддержки ничего не сможет здесь добиться. И создание организации, когда пришел этот момент, он тоже приходил долго и мучительно. Я 2 месяца просто не то чтобы не страдала, да, переваривала эту информацию, и в конечном итоге, вот оно прям мое, оно стрельнуло вот в самый нужный момент, и оно действительно было нужно. И вот мы поворачиваем в город. Город наркоманов, стариков и инвалидов.
вот, это Кохтляярви. Это мой город, это моя земля. Может быть, слишком это пафосно, но тем не менее, здесь все, что в моей жизни было, это было здесь. Я здесь живу с 6 или 7 лет, я здесь выросла. Вот в этом здании меня судили не единожды. В боксике этого здания я умирала от счастья, когда мне дали 4,5 года. А чуть дальше, вот впереди, это арестантский дом. Сейчас там, конечно, он уже не работает, но подвальные вот эти окна, это камеры были, где нет ни света, ни воздуха. Это вот в подвальных помещениях. Здесь я провела очень много времени своей жизни. Вот это моя улица, на которой я живу. Улица Туслари. Я не знаю, что это значит. Мы сюда переехали 4 года назад. И вот этот угловой крайний дом, это мой дом. Вот здесь на первом этаже первые 2 окна оттуда. Это мои окна. Здесь я живу. Это можно сказать, юридический адрес Лунеста. Туслари 2, 18. На этом адресе зарегистрировано сообщество людей, употребляющих наркотики Эстонии. Город Кохтляярви — это шахтерский город. В свое время этот город химиков. Город химиков, шахтеров, да. Его окружали очень много шахт. Это промышленный город. Вот в этом доме я прожила много лет. Вот сюда мы переехали с Туапсе, и здесь я выросла. А вот это символ города, это шахтерская лампа. Это здание является водонапорной башней города. Сейчас мы едем в Ихве. Ихве, у нас считается, это разные города. Ихве и Кохтляярви. Раньше это было одно. Мы всему учились сами. Я училась сама, ребята учились сами. То есть мы все, как-то вот нас никто не учил. Да, нас поддерживала сеть снижения вреда, нынешняя ассоциация снижения вреда. Институт развития здоровья нас поддерживал. Потому что мы создали диссонанс в стране. Начались всякие разговоры, и НПОшники начали на нас обижаться, потому что я первое свое интервью дала Ислуну о том, что мы сделали за полгода больше, чем НПО сделали за десятки лет своей работы. На мой взгляд, первое, за что должно бороться любое сообщество, это снижение дискриминации, всесторонняя дискриминация. У нас в Эстонии дискриминация в отношении людей, живущих с ВИЧ, в отношении людей, употребляющих наркотики, а особенно людей, употребляющих наркотики, просто зашкаливает. И вот эта дискриминация, она является огромным барьером уже к получению каких-либо услуг и жизни, вообще качества жизни. Если рядом не оказывается такой же, как ты, который может уже что-то сказать за тебя, да, и может помочь построить диалог с государственным учреждением или с кем-то, все. Они не идут туда, у них еще и личностная стигма, у нас у всех она присутствует. Это все время ощущение сраного кота. То есть ты все время в чем-то виноват, ты все время вынужден оправдываться. Вот мы въезжаем в Ихве. Welcome, Ихве. Джохве. Это улица Раквере. На улице Раквере находится наш офис. Это главная улица Ихве. А вот здесь я в этом ресторане гуляла свою свадьбу 300 лет тому назад. Теперь здесь отпевают людей. Серьезно? Как символично все. И вот мы подъезжаем к нашему офису. Он с левой стороны, вот это кирпичное трехэтажное здание, бывший дом быта. На 3-м этаже вот там располагается наш офис. Но это не просто офис, сейчас там комьюнити-центр. Там огромный центр для людей, в котором работают люди, и работают они для людей. Вот он, наш, там даже вон табличка наша синяя. Просто проблема у него в другом заключается, что по закону о соотечественниках они не имеют права на помощь, вот, которая предусмотрена для репатриантов, скажем так. Угу. И поэтому они приезжают и говорят:
Здрасте. Ну вот, это наш комьюнити-центр. Центр создан на базе 2 сообществ. Сеть людей, живущих с ВИЧ, и люди, употребляющие наркотики. Здесь у нас кухня, здесь мы всегда можем предложить людям чай, печеньки, посидеть, пообщаться в дружеской обстановке за чашкой чая с какой-то едой, суп можно поесть здесь, как-то так. Это как бы холл. Здесь можно подождать консультанта или юриста, смотря к чему клиент пришел, почитать инфоматериал. Здесь у нас проводятся кофе-брейки. Маки, наши любимые цветы, я их специально покупала. Ну, это не как символ. Я вообще люблю эти цветы, и мне кажется, ну вот они всех радуют, они красивые. И здесь вот можно даже посидеть, поработать за компьютером, если есть желание у кого-то. У нас есть лаптоп дежурный, который мы можем дать, и человек может поискать для себя информацию или просто посидеть в интернете. Когда работа получается, я, во-первых, чувствую гордость за себя, что у меня это получилось. Во-вторых, я вижу реальную благодарность от людей, и я даже не думала, что это так приятно. Правда, я все, и мне никогда не нравилось помогать. Я все время ждала, что мне все должны. А тут я просто как-то от души. И вот бывает такое, что мне некогда, но я все равно, я какое-то дело отложу, но с человеком встречусь. Единственное, конечно, говорят, что можно перегореть, но так как я работаю год и 3 месяца, то я пока на амбразуру вперед. Здесь у нас кабинет равных консультантов. Чисто рабочий такой кабинет, где работают сами ребята с нескольких проектов. Здесь вот у нас клиентская комната. Здесь у нас кабинет индивидуальных консультаций. И также здесь можно найти для себя какую-то одежду, если надо. То есть мы собираем одежду, и если нуждающий кто-то есть, мы можем поделиться и переодеться, и как-то вот, еще принесем сюда шампуней каких-то, много у кого что-то собралось, и, в общем-то, здесь всегда можно получить что-то. Следующий кабинет – это кабинет координаторов, юриста и руководителя центра, то есть это мой кабинет, наш. Фотографии всегда. Это Саша Цеханович, Лачин. Причина, по которой я стал сотрудничать с Лунестом, и мы являемся как бы с партнерами, наверное, в большей степени заключена в руководителе этого сообщества Елене Антоновой. Так получилось в жизни, что я ее 3 судил. И она была у меня на скамье подсудимых. Там получалось согласительное производство. И вот когда мы с ней столкнулись, я, конечно, ее не узнал. Она, конечно, меня узнала. Она об этом сказала, я заинтересовался. Мне стало интересно на нее смотреть, что она делает. Я был просто поражен, потому что насколько человек может встать на путь, не просто исправления, а исправлять других. То есть, когда мы говорим о том, что это не потерянные лица, наверное, вот Елена является именно тем человеком, который заставляет верить в то, что с этими людьми нужно, можно и необходимо работать. Потому что столько энергетики. Поэтому вот мотивация, наверное, в этом. Это интересно. То есть, я везде работал, но я не работал, скажем так, в качестве защитника этих людей. Да? Это есть свои определенные интересы, и уже мне становится интересно с некоторыми. Интересно. Кстати, даже самое смешное, что я с ними чувствую себя моложе немного по возрасту. Мы прошли обучение по налоксону, теперь у нас есть назальный налоксон и инъекционный. Вся команда теперь имеет доступ к налоксону, поэтому мы можем оказать помощь на уровне телефонного звонка. Здесь у нас есть ведерочка для шприцев. Был инцидент, когда у нас молодой человек употребил в нашем туалете, и уборщица подняла шум, что якобы она там, хотя он завернул в бумажку, все, она там типа укололась, она там перепугалась, пришлось ее консультировать. И институт дал нам такое ведерочко, чтобы мы могли собирать. То есть мы не, у нас нет здесь ограничений каких-то, мы, конечно, не пропагандируем, но и как бы все для людей. Все, что у меня происходило в жизни, я пытаюсь запечатлеть на теле. Какие-то вещи для меня, какие-то близкие вещи.
Я хотел показать людям какой-то протест и то, что я не стесняюсь этого, не стремаюсь и так далее. О Лунесте я узнал от руководителя сообщества Елены Антоновой еще до того, как самого сообщества не было. Я начал понимать, что я не один, что нас много с такими проблемами и так далее. Появились какие-то надежды, какие-то видения ситуации, какие-то видения берега какое-то, к чему я иду, что я делаю. Мы работаем постоянно, мы целый день с 10 до 6 часов мы открыты и можем внеурочно тоже приехать. Так что добро пожаловать! Я на этом привязном ремне, привязанная к машине, вывалилась, дверь заклинила, я привязанная с машиной вот так вот летела. И хорошо, что мы улетели с дороги в грунт, в землю, в почву. Врылась просто в землю, и меня крышей придавило. Меня спасатели вынимали оттуда, и кайф у меня, естественно, нашли, потому что я сознание потеряла. Что такое ЛНЭС? Кто эти люди? Настолько, вот на сегодняшний день это настолько разные люди, что я иногда даже сама удивляюсь, что их привлекает к организации. Потому что сказать о том, что это интересно как деньги, то это совсем не сюда. То есть здесь никакой финансовой роскоши нету и, наверное, никогда и не будет. Сегодня с нами это люди, которые... Есть такой момент, как битые жизнью, да, можно сказать. Причем как специалисты, так и члены сообщества, ну, то есть представители сообщества непосредственно. Это люди, которые употребляют наркотики сегодня, которые не употребляют, которые были зависимы, которые являются участниками заместительных программ. Это и специалисты. У нас работают юристы, у нас координирует проект депутат городского собрания. У нас есть бывшие судебные надзиратели, девушка есть. Очень разные все. И если у тебя есть желание, то желания должны достигаться. Вот мы как-то об этом. Мы въезжаем в Нарву. Нарва – это приграничный город, в котором находится 3-е представительство нашего сообщества. Здесь тоже своего рода центр. Здесь представительство двух организаций сообщества эстонского консорциума. Это сеть ЛЖВ и люди, употребляющие наркотики. Слушай, зеленый такой город. Но в Эстонии все зеленые. Обратили, если внимание, природа, здесь леса, да, парки, да, тут в этом плане. И вот второй Фама-Кескус, второй центр торговый. Мы из Европы приехали на восток. Запад на восток. Да, это северо-восток. Да. Пульковые. Да, даже кино какое-то. Да. Для меня ЛНС сегодня – это возможность говорить открыто о интересах, о правах людей, употребляющих наркотики. Это возможность защищать их интересы, это возможность поддерживать их. Слава Богу, что сейчас у нас есть проекты, которые напрямую касаются защиты прав и свобод людей, употребляющих наркотики. Причем не только людей, употребляющих наркотики, а людей, сопряженных с этой проблемой, их близких, родственников. И наша задача – рассказать о том, что все это решаемо, все это можно
решить, можно отстоять свои интересы, можно отстоять свои права. Главное, в нужное время, в нужном месте говорить об этом, не стесняться, не закрываться, спрашивать, и тебе обязательно помогут. Сейчас я не наркопотребляющая, но все равно в прошлом наркопотребляющая. Я все время привожу в пример и даю советы и телефоны вот именно Лунест организации, потому что они реально могут помочь не просто словом, но и делом, то есть конкретным, с юристами, с документами, с теми. Эта организация дает такой, как называемый стартап, такой в жизнь просто. Ты идешь в жизнь, ты идешь жить, как все люди. То есть нигде, где бы там, вот, за дозой, а ты просто живешь. И семья твоя начинает жить, и твои дети в тебя верят. И это счастье, ребята. Такие организации необходимы. Да. А мы только приехали, вот ребят забрали. Нет, мы на Костине поехали. Так, а я здесь, наверное, на скорость не поеду. Как-то понежней бы хоть. А я не могу нежнее, иначе она не заберется. Из окон нашего офиса видна гостиница «Виру». Эта гостиница была построена в 80-м году, как раз к Олимпиаде 80. И в те времена она была как символ чего-то нового, новой жизни, свободы. Здесь сюда слетались самые интересные темы, такие как валюта, оборот наркотиков, представители сексуальной индустрии. И это место до сих пор вызывает приятные воспоминания у некоторых людей, когда я в командировке езжу, мне все время говорят: «А, Виру, это в Таллине, Таллин это Виру». У всех ассоциируется Эстония с гостиницей Виру. Я сидела еще на малолетке. Спецшкола такая была. Я не ходила в школу, потому что у меня мама употребляла алкоголь, папа у меня моряк. Он все время был в отъезде. И так как у меня 5 братьев и 1 сестра, я за ними смотрела, и в школу не было ходить времени. Меня отправили в школу-интернат. Там я пробыла 3 года, потом у меня умер отец, меня выпустили на похороны, и я убежала. Через полгода меня поймали и отправили в Пиуза, Выру, в строгий режим, малолетка. Там я пробыла 3 года. Потом я вышла, начала, меня отправили в детский дом, чтобы я дальше учиться пошла. Но мне понравилась эта криминальная жизнь, мне показалось, что это легкие деньги, ни о чем не надо заботиться, когда у тебя большой человек за спиной, который тебя может обеспечить. Я и думала, что это проще всего. Я начала помогать этим людям, которые продавали наркотики. И так меня посадили на 4,6 за распространение. Это был последний мой срок, да. С Леной я знакома
по зоне, в тюрьме сидела. И мы очень мало общались на тюрьме. Но по освобождению я с ней встретилась. У меня вот как раз случилась травма, то, что у меня там спина была сломана и нога. И я сидела еще с одной девушкой, с Яной, тоже на зоне. И она меня начала после употребления наркотиков выводить как бы в свет, потому что я была замкнута дома. И начала меня на семинары с собой брать. И вот там я увидела Лену, и она мне предложила: хочешь поработать с нами на добровольной основе пока? И я согласилась, потому что мне надо было как-то... Мне интересно было, потому что я никогда... Я с людьми, которые употребляли наркотики, я с ними общалась, но вне, которые уже вышли с наркотиков и не употребляли долгое время, я не знала, что это за люди, как они живут и чем они дышат. Я начала приходить на семинары, на обучение, пошла на биржу труда. И у меня была проблема то, что мне не давали ребенка. И Лена мне в этом помогла. И это как бы больше меня стимулировало, как бы ближе к ней быть. Потому что я видела реальную помощь, которую мне могут предоставить. It was about 15 years ago when I became active as a medical cannabis activist and also a proponent of cannabis market regulation. And I slowly started speaking out about it, never actually mentioning or admitting that I use cannabis and sometimes other drugs, because that felt like slippery slope to admitting that I'm not even supposed to talk about these things because I'm an addict or whatever, narcoman. For a long time I was like armchair drug policy sort of observer and commenter. But eventually, just by speaking out about it, about cannabis policy and drug policy in general, and alternatives to coercive sanctions and so on, I guess I made a big enough noise to be noticed by people involved in the actual grassroots struggle in regions where. In regions of the so-called opioid epidemic or fentanyl epidemic. And that's how I met the budding young organization called Lunest. I think it wasn't even called Lunest at the time. So I became one of the founding members because I felt that I have been speaking up long enough. Now it's time to actually do something. Ну вот это наш институт развития здоровья, Национальный институт развития здоровья. Та организация, которая координирует все процессы, связанные с наркоманией, с ВИЧ. Это наша партнерская организация. Она поддерживала нас с самого начала нашего развития, и до сих пор мы работаем с ними, осуществляем их проекты, осуществляем свои проекты при их поддержке. У меня до сих пор в памяти случай, когда мы отстаивали очередной пункт обмена шприцев в одном из районов Таллина, и координатор института встала перед всей толпой людей, которых поднял депутат в рамках предвыборной кампании, который был заинтересован в голосах этих людей. Он их поднял против этой инициативы института, и она стояла и перед этой толпой говорила о том, что наркоманы – это чьи-то дети, это чьи-то родители. И мы вышли к ней, мы ее поддержали, и вот этот случай, он до сих пор в памяти у нас, мы до сих пор вспоминаем это как вот самая натуральная поддержка. Это больше, чем партнерство, это человеческое участие, для нас это бесценно. Там криминализировано
анализировали клиентов. Клиента, да. Странная логика. Декларация, то ли что-то как-то это